Константин Дорошенко, будильник. Заведен до предела. Вот еще оборот, и пружина запела, распуская завод. Содрогнувшись всем телом, стрелки выгнув дугой, становлюсь я пеплом, не побывши золой. А ведь только минуты, превращая в года, рвал столетия путы и спешил в никуда. Все, оттикал навеки, отзвонил, отходил, крепко сомкнуты веки, я свое отбудил.